У берегов Мексики отдыхающие обнаружили рыбу, чья форма напоминает форму змеи. Существует поверье, что загадочные глубоководные существа по типу этого появляются на поверхности в преддверии масштабных катастроф, предчувствуя колебания земной коры, пытаясь избежать опасности. По человеческим меркам эта рыбка еще ребенок, так как зафиксированная максимальная длина другой особи данного вида составляла 11 метров и массой в 272 килограмма. В природе название этого подводного обитателя – ремень-рыба или же сельдяной король. Подпишись, чтобы не пропустить новости со всего мира.